Пена, беги по мостам и над лесом. Черный покров, органы, молнии, гром, поднимитесь, гремите. В Акханке предместье рудают, луна пылает и воет, рушится рай грозовой. Дикари, не переставая, пляшут на празднике ночи. Надлежащую томность драгоценной траурной барки. Танец ее и глаза по-прежнему выше драгоценного блеска холодных влияний. Thank you.
отзвук ярости. Морской пейзаж, колесницы из меди и серебра, корабли из серебра и стали пену колотят, вырывают корни кустов, потоки песчаных равнин и глубокие колеи отлива бегут кругообразно к востоку, туда, где колонны леса, туда, где стволы дамбы, чей угол исхлёстан ветрами света. Должно быть спростительно древняя дикость. И поет, и на месте стоит. Отзвук соблазна, о пепельное лицо, эмблема волос, хрустальные руки. Фигуры возобновляются в озаренных круговоротах канала, но все настолько легки и длинны, что берега, отягощенные куполами, оседают, становятся меньше. Thank you.
Краткий всплеск отрицания. Раскаленные угли, хлынувшие потоками снежного шквала, огненные струи алмазного ветра, исторгнутые сердцем земным, которое вечно для нас превращается в уголь. И по ночам, и всегда.